Борис Леонидович Пастернак. Метель. 1914 год. Читает Лев Литвинов. Часть первая. В посаде, куда ни одна нога не ступала, лишь ворожей да вьюги, ступала нога в бесноватой округе, где и то, как убитые, спят снега. Постой, в посаде, куда ни одна нога не ступала, лишь ворожей, да вьюги ступала нога до окна, да хлестнулся обрывок шальной шлии. Низги не видать, а ведь этот посад может быть в городе, в Замоскворечье, в Замостье и прочее, в полночь забредший. Гость от меня шатнулся назад. Послушай, в посаде, куда ни одна нога не ступала, одни душегубы, твой вестник, осиновый лист, он безгубый, безгласен, как призрак, белей полотна, метался, стучался во все ворота, кругом озирался смерчом с мостовой. Не тот этот город, и полночь не та, и ты заблудился, ее вестовой. Но ты мне шепнул, вестовой, неспроста, в посаде, куда ни один двуногий. Я тоже какой-то, я сбился с дороги. Не тот это город, и полночь не та. Часть вторая. Все в крестиках двери, как в Варфоломееву ночь. Распоряженья пурги заговорщицы. Заваливай окна и рамы заклеивай. Там детство рождественской елью топорщится. Бушует бульвар безлиственных заговор. Они поклялись извести человечество. На сборное место, город, загород, и вьюга дымится, как факел над нечистью. Пушинки непрошенно валятся на руки. Мне страшно в безлюдье пороши разнузданной. Снежинки снуют, как ручные фонарики. Вы узнаны, ветки, прохожий, ты узнан. Дыра полыньи, и мерещится в музыке пурги. Клиньи, мы узнали твой адрес. Секиры и крики, вы узнаны, узники. Уюта и подвери мелом, крест-накрест. Что лагерем встали, что подняты на ноги, подонки творенья метели, с полагоря под праздник отправятся к праотцам правнуки. Ночь Варфоломеева, загород, загород.